Да, у меня действительно <смех> <смех> произошла чудесная история. Ну, я хочу сначала начать с того, что на прошлой неделе у меня был год по смерти моего папы Николая Федоровича. Я поэтому не, не приходил в церковь. Действительно, в такое время ощущаешь обильное Божие присутствие. И действительно собрались родственники ближайшие, а потом полилось Божие благословение действительно, да, я уже 6 месяцев на больничном, и надо было, надо было проходить, проходить рентген. И сначала, сначала перед историей. Я его проходил еще 6, полгода назад, это у нас был такой ну, школьная профилактика, и там на этом рентгене обнаружили какие-то пятна в легких. Ну, Врачи не поняли, что это такое. Там, да, отправили на, на проверку областную больницу. Областная больница, недолго думая, поставили такой крутой диагноз. Закрытая форма туберкулеза. Ну, думаю, ничего себе. У меня уже все, сразу такое ощущение было, все, бросаю церковь, выбрасываю все Библии. Ну, когда этого еще не хватало. Но потом понял, куда я без Бога денусь действительно, как уже без, как уже без Бога. Ну, да, конечно, обида, обида на Бога оставалось. Потом, как попал в областную больницу, там еще такой, такой контингент специфический. Люди, которые прошли тюрьму, люди, которые кололись наркотиками, люди, которые очень сильно пили, ну и плюс к тому еще туберкулез. Конечно, да, я посмотрел, ну вообще, что я тут, что я тут делаю. И вообще, зачем я, зачем я сюда попал? Конечно, у меня, да, говорил, что верующий читал Библию, молился, не скрывал, знали, но да, такая злость была, обида была. Ну, потом, когда, когда успокоился, да, услышал голос Божий, что посмотри, какие люди тут, им намного хуже, чем тебе. Ну, и я, я действительно, да, понял, понял, зачем я это. Да, говорил, говорил, рассказывал, но такой настойчивости у меня не было. Чтобы вот подойти к человеку и сказать, что именно, да, говорил, что надо покаяться, что только Бог может, может вас спасти, что на что еще надеяться, предлагал молиться, но у них желания не было. Они уже веру потеряли, у них уже такое состояние было. Ну, я говорю, ну не буду же навязывать свое, свое мнение. Ну и не, и не стал на него. Да, говорил они, смеялись, верующие. Что тебе? Если ты верующий, что тебе Бог не исцеляет, где твой Бог? Ну, говорю, на все, на все воля Божья. И действительно на все воля Божья. Да, три месяца было в, был в областной больнице. Была такая ситуация, что как раз умерли два человека, которых я ну, уже более-менее хорошо их знал. И Бог меня вел подойти к ним, поговорить, помолиться. Ну, подошел, поговорил, они не захотели, чтобы молиться, ну, и не стал навязываться. И они потом, потом один умер на следующий день, и, под, и второй умер. Ну, я понял, что да, что мне действительно Бог для этого сюда и привел, Что если бы помолился, они бы остались живы. Бог бы исполнился. Да, они говорили, что верующие, они говорили, что каялись, ну, такая ситуация, проблем много. Ну, ладно, Бог, ну, Бог с ними. И потом тоже, когда, когда что-то говорил, когда что-то Бог вел, вот надо к тому подойти, поговорить, ну, подходил, говорил, у них желания не было, молиться не хотели, ну, говорю, ладно, Бог с ними. Ну, потом, потом пришло такое ощущение, что... А где же Божья любовь? Я как-то посмотрел, подумал, а я как-то и не чувствую эту Божью любовь. А потом, а они чувствуют твою любовь. А они ее чувствуют. Чтобы как Иисус Христос возлюбил людей. Да, это известно, Иоанна 3.16. «Я дал Сына Своего единородного, чтобы всякий верующий не погиб, но имел жить вечную». А ты им показал свою любовь? Нет. Да, приехал я из Киева, еще три месяца тут был, тоже на больничном. Но ну, а потом, когда уже, все это, когда уже все это осознал, когда пришло это, когда пришло это понимание... Вдруг утром, когда молился, пришла такая мысль. А ты здоров. Бог тебя исцелил. Она такая мысль. А я же я, я не заслуживаю исцеления. Бог же мне привел, я же не вывел, не выполнил. То, к чему мне привел. И потом тоже следующая мысль. А его не надо заслуживать. Я потом вспомнил один там исторический эпизод, когда к императору Франции Наполеону на прием очень настойчиво добивалась одна женщина. Она уже замучила всех его помощников, постоянно их доставала, то одного, то другого, то третьего, но он ее принял. Это тоже библейский принцип по неотступности вашей. Император, император принял, тоже сказал, я очень занят, что вы хотели. Я, я говорит, хочу, чтобы вы оказали, чтобы, чтобы вы я прошу милости для своего сына. Кто? Она назвала ему фамилию. Говорит он, Наполеон говорит, я знаю эту ситуацию. Ваш сын не заслуживает милости. Его справедливо приговорили к смертной казни. И потом она сказала предложение, которое перевернуло всю ситуацию. Она упала на колени. Ваше Величество, милость не заслуживают, ее оказывают. И Наполеон все понял. Он понял, что в его руках жизнь этого человека. И он оказал милость. Он помиловал этого сына. Да, впоследствии он стал одним из лучших офицеров его армии. Он даже, когда Наполеон трехся престола, оставался верным. И вот исполнил эту ситуацию. Да, я не заслуживаю милости, я не заслуживаю исцеления. Но Бог сказал, что Он меня исцелил. Да, потом надо было, потом надо было сдавать, сдавать анализ, рентген. Ну, закрытая форма, это только там, только там какие-то данные на рентгене. Я пошел сдавать рентген. Этот врач говорит, взял снимок, говорит, зайди, зайдите. Говорит, что он вы, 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 вы понаписывали, я вас ничего не вижу. когда что там на что такое? Принесите старые снимки, я ничего, ничего понять не могу. Принес старые снимки, он посмотрел. Я, я, я ничего не понимаю, но у вас легкие абсолютно чистые. Да, это вообще просто. Говорит, у вас легкие абсолютно, абсолютно чистые. Я, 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 я так и напишу. Он написал, я поднес врачу, врач тоже не верит, я, такого быть не может, у меня, я, я не, не, не знаю, что это такое, у меня. Мне как такого не было. Говорит, ладно, я, я говорит, не знаю, что делать, там нашел, нашел кучу инструкций, что надо так и так поступать. Поезжайте в областную больницу, пусть они пишут заключение. Напишите мне, приехал, приехал в областную, написал областное заключение, привезу сюда. Я говорю, все равно не верю, я говорит, сама поеду в областную больницу. Ладно, езжайте. Ладно, езжайте. Говорит, ну а что мне делать? Это же пятница, и мне... Мне же спрашивают, спрашивать, я на работу выхожу, не выхожу. Говорю, Да вы мне же закрываете, мне же на работу пора выходить. Я не знаю, я там поговорю, вас там надо еще на лечение отправить, там в санаторий отправить. Я говорю, не хочу никаких уже санаторий, мне уже надоело, все, уже полгода на больничном. Не хочу уже никаких санаторий, они не нужны. Ну хорошо, ладно, я вечером перезвоню. Тоже что она поехала, говорит, звонит, у меня говорит, да, у меня таких ситуаций еще не было, Это такой первый случай, но ну, у вас там все абсолютно чисто, вы абсолютно, у вас легкие, абсолютно здоровые. Я, я говорю, да, я, я в полном вере, Бог меня исцелил, слава богу, так что выходите в понедельник, выходите на работу. Это, слава богу, это да, это красота, конечно, такое большое чудо. Я давно этого хотел, чтобы Бог как-то проявился. И действительно, да, Бог по милости своей, что Божью любовь не можно заслужить. И Божью милость, и Божью благодать, и Божье исцеление. Что Бог творит великие чудесные дела. Но это еще не все. Потом, потом было еще благословение, что Бог, если благословляет, Он благословляет. Это вообще это, это такая красота, это такие благословения, что действительно то хотел, молился, просил, чтобы были обильные благословения, теперь куда ни глянешь, кругом Бог благословляет. Догоняю. Это вообще, вообще такая, такая красота. Да? Ну, смотрим, да, какой, какой Бог благ, как он, как он нас всех любит. И действительно, Божья милость, Божья любовь, она, она не исчерпает. Ей нет конца. Да, только верить, только надо, но только надо в это верить. И я прошу спасибо. Я говорю спасибо всем тем, кто, кто молился, кто поддерживает, потому что Действительно, ситуация была очень тяжелая, но а сейчас, сейчас красота, сейчас, сейчас летать хочется. Ну вот, точно. Красота у вот, вас. Всех вам, отдельных вам Божьих благословений. Хорошо, спасибо.